Нагрелся, надо. Помнишь это? Ну ладно. Щелку. Прихожу, она в таком же шлеме. Давайте вот это верхнее бревно. Какие последние И оно тогда костер горит. Оно сохнет. Там цифр я не видел. Тогда его сбоку положите, пускай оно сохнет как-нибудь сбоку. Серега, это, Андрюха, пни вот это верхнее бревно. Перевернуть его. Только в свою сторону. Не, вот это верхнее. Пни в свою сторону. А что она весь костер портит? Ну или руками. Вот, да, вот как-то так. И к себе теперь, Андрюха, к себе. Нормально, пусть вот сейчас. Нет, давайте лучше палочкой. Заработала. Надо их разложить по кругу бревна. Байда началась. Или найда? Чтобы охереть. Да, найда, байда, бля. Чтобы охереть, да? Дайте погреться тут зайти. Скатите еще, раскатите их по кругу, вот эти бревнышки. И тогда в середину можно будет картошку. И не забудьте ему веки поднять. Инстаграмная. Друзья, дайте погреться у костра где-нибудь. Можешь прям на костер. Сразу будут жареные сосиски. Ноги хочу греть. Ну не знаю, мне там было жарко. Смотри, это догрел. Да, можно. Да что ж оно, падла, не крутится? Кто скажет, сколько сейчас градусов? Скатываемся. Вот, теперь можно картошку бросать. Скажет Яндекс. Вот, смотрите, теперь стихи давайте. И раскатывайте бревна свои в обратную сторону. Давайте еще Есенина. Надо Есенина. Народ требует Есенина. Так, друзья.